Спасибо. Что, давайте видос посмотрим. Да, врубай уже заебал. Таки. Что-то Да, я стучит так в заебал в кружок нашу писать дверь. ебучий ты пиздец. Да ты бою. Что-то стучит в нашу дверь. Постучись в мою дверь. Что это за скелетики? О, я обожаю, это походу еще один баг Ютуба, смотрите. Посмотрите в правый экран. А, кстати, можно, знаете, как сделать? Блять, сейчас. Игорь, ты не думал Игорь, ты не думал Алло. себе имя сменить Подожди. имя на Мигель Ладно, короче, не важно. Все, короче, вот такой прикол сделал. На Да. что сделать? Кого переименовать? Не хочешь сменить имя на Мигель? Там трек типа в ТикТоке есть, типа Мигель. Ты бом, блядь, тупой, что приехал. Мигель. Я Слышал, понял, нет? к чему это. Нет. Можешь сейчас загуглить Мигель трек в ТикТоке. Нет. Посмотри просто сейчас. Нет? Ну ладно. Потом Подожди, а посмотришь. это нормально? Я вот Можно? даже... Подожди, Верите? я не верю. О, все, у меня просто Слава почему-то потихоньку справа выходит часть из депрессии. Все, видос смотрим. Винс пошел нахуй, блядь, своим клэш-роялем ебучим. Знаю, блядь. Красава. Это песня Мигеля, дебилы, блядь. Послушай внимательно, послушай. Там Мигель поется. Ну, Что, надо включить ее? ну давай, вы меня Включай. отвлекаете из-за этого. Давайте послушаем, что вы хотите Включай. мне предоставить. Мигель. Там поется Мигель. Что-то на уровне, блядь, до встречи на танцполе. Мне кажется, он не понял. Да все я понял, блядь. Да все я понял. Давай включай. Там так поется. Там не так поется. О май У гад. меня чат не работает. Верите? Не верю. О мой бог! Да. О мой бог, о май гад. Бля, какое говно озвучка как будто. Говно надстатое. Влад. Ты охуела? Мать. Угу. Как Скелетик. вкусно, спасибо. Это мой одноклассник, да, типа? Я здесь. Один из школе. Тут кто-то есть? Откуда этот звук? Он Эй! исходит из коробки. О, Ого. что это, черт возьми? Что это за херня? О, это Смайл. Привет! Я Верите! Твой друг-помощник. Верите, это уровень в Geometry Dash такой. Спрашивай что угодно. Я знаю все. Хорошо, Колобок упрощенное издание. хорошо, приятель. Я серьезно, поверь мне. Кстати, уже попахивает говном. Что ж, А ты это в самом ну и начале не сколько понял? будет 2 плюс 2? 4. 4. Отлично. Какая столица Франции? Париж. Погоди, во сколько блоков взрывается крипер? От 3 до 4 блоков. Я думаю, что это довольно странный ответ. Я Спасибо, хорошо. не буду этого терпеть. Ладно, давай попробуем то, что нельзя Что загуглить. это было, В блядь? каком биоме я нахожусь? На равнинном биоме. Неплохо. Я думаю, что ты можешь быть полезен, поэтому я возьму тебя с собой. Кстати, не показывал трейлер Верите? свой, который я делал? Кого? Делал трек какой-то? Трейлер. Трейлер? который я делал. Я не показал. Бля, потом покажу, давай. Окей, да. Верите? Что это? Торговая марка? У него торговая марка? Верите, это уровень Geometry Это что за Dash. скрытая реклама, блядь? Хорошо, что ж. Это Кстати, реклама. реально плюшевые игрушки можно Это продавать. реклама уровня в Geometry Dash. Как дела, ребят? Ого. Я Какое думаю, говно. сегодня А мы вы верите в поиграем в Путина? Майнкрафт с А вы модами. верите? в Что? Путина? Скорее всего, вы догадываетесь, что мне его прислал друг из Дискорда. И я буквально не знаю, о чем он.
Хотя, я уже знаю, что он верит. А верить это медиум Дема, да, кстати, вспомнил, ебать. Надеюсь, вы поняли. Я не совсем понимаю, чем этот мод отличается. Может... Я, кстати, добавил в чат смайлик 7TV с скипой. Типа, люди смогут голосовать за скип таким образом. Потому что здесь есть ДД стопит за скип. верите, и все. Не, подожди, я сначала хочу вникнуть в дело. Что это? попробуем. Мне скинули за Не это знаю. видео 550 рублей. Извините меня, но просто хотите скипнуть, но я не знаю. Ну, это очень Мы хайповый, просто- короче, РГ. О, голос Пиздец, летел. какой хайповый. Надо Вот, видимо, то, добыть что есть, много значит. железа, построить Мгм. дом. Ну, сейчас, типа, прикол этого РГ в том, что сейчас оно жестко форсится в ТикТоке. Да, Строительную Там, площадку. Я не короче, знаю. куча видосов с этим верите. Я не понимаю, в чем прикол. это вообще тренд такой, ну, мне не сильно понравился. Мол, Тренд- тренд- ничего особенного. Тренд на уровень USG 3D. Да. Сейчас отойду на секунду. Ладно, 20 угля. Этого должно хватить. Ого, а здесь так темно. Кто выключил свет? Бро, Да-да, нет, не этот будет свет. факел освещает всего 2 блока. Бэкрум смотрел? Бля, не смотрел до сих пор. Что Пиздец. ж, весь первый день я провел в посмотрел, могу пещерах всё и проспойлерить. ничего Не не надо. нашел. Скучно. Что ж, давай поговорим с Верите. Привет, Артур. Верите, какой звук издает корова? Погоди, ты так умеешь? Какой звук издает крипер? А какой звук... Ладно, это скучно. Что я вообще делаю? Мгм. Так, стоп. Верите, где находятся алмазы? Ниже на уровень 58, 70 блока на северо-восток. Ох, Заебись. ладно, ты Нихуя можешь себе, быть блядь, полезен, что-то. но если Нормально. это неправда, то я тебя удалю. Я говорю только правду. Я так, по секрету скажу, у меня факела заканчиваются, ну ладно. Ты только сейчас освоил, блядь? Так, Реально? во-первых, Блять, я такой видос вспомнил в ТикТоке. Короче, это ресурс пак на Ambient Гачимучи, блять. В пещерах я такой вспомнил, блять. Бля, я хочу его скачать. Сервак поставлю. я не Да не, это не надо, не надо. знаю, почему это. Ну, с шансом, знаешь, 1%, с шансом 1%, знаешь, из всех амбиентов будет гачи-звук. Мигель, Так застонал? Мигель. И давайте забудем об этом. И во-вторых, заинтриговал ты меня, Верите? Верите? Где здесь ближайшая деревня? Иди 346 блоков Иди на восток, нахуй. и ты ее найдешь. Паша, иди нахуй. Блять. Погоди, ты Ого. полностью прав, Верите. Почему он не реагирует? Почему ему Посчитал. так все равно? Бля, что здесь происходит? Почему здесь големы, альфа-версия? Что здесь? Я... Да это новая Я версия, чуть блядь, до просто, смерти не блядь, забил, а логичная ему хуйня. все равно. Он... А, Просто это мирная типа- сложность, что и все. Почему я этого Что, боюсь блядь? в 2026 году? Ну и пиздец. Как будто неплохой обмен. Может, мне начать выращивать картошку? Верите, этот обмен выгоден для Ни меня? в коем случае. Чего? Хотя выглядит довольно неплохо. Это невыгодно. Как скажешь. Здорово? О! Подожди, О, ты был прав. О, твоя мама снимала порно, я ее сиськи видел. Я знал. Матку какую-то строит. Честно, что- Ладно, я Бля, я, закончил кстати, такой свой дом, никогда не конечно. построю сам. Почему? Я сам такой никогда не построю. Ну, потому что, блядь, я дебил, нихуя не Он умею. Да выглядит как нехуй такое отвратительно, построить? но- Чтобы вы понимали, я Что все есть так- прохождения в Майнкрафте строил просто в шахте домик маленький, и все, я всегда там Есть. жил. Все. Верите, завтра будет дождь? Да. Да? Че за Ты в тюрьму пойдешь? Да похуй. Да? Верите, я не знаю, где я нахожусь. Обернись. Я Вау. ненавижу тебя, бро. Нет, это не так. Не, бля, Верите, иди у меня нахуй. нет мозгов, так что я не знаю, что мне приготовить. Вчера ты ел пиццу. Может, что-то полезное? Типа Ой. салата. Че, хуя он жирует? Я вчера и вправду ел пиццу. Спрашивай о чем угодно. Я все знаю. Ладно, ладно. Забыли. Сколько СМ у уш?
Уж. Опа! Верите? Аусмайл. Сейчас он вопросом на вопрос ответит, типа, если ещё- блять, внутри или снаружи. Еще одна деревня поблизости. 23 нахуй. Я хочу Чат поторговаться. GPT. Да, GPT. но опасайся тех, что на востоке. Почему? нахуй я газировку пью. Жители исчезли. Они исчезли? Типа зареспавнились? Исчезли. Твоя мама. Ладно, сколько у меня изумрудов? Смартфон. 23. 23 нахуй. Мне этого должно хватить, чтобы купить что-нибудь хорошее. Но мне нужна еще одна деревня. Погоди, это одна, О, и рядом с ней есть еще одна деревня. У этого видоса есть Надеюсь, вторая часть. я Жди 500 рублей за продолжение второй части. Скажи, на нее найду здесь похуй. что-нибудь хорошее, например, книгу. А сколько этот видос набрал просмотров? Чё? Сколько просмотров набрал этот видос? 7,5 миллионов. За 18 дней? 17. Сосать не пососать. Пососать не завернуть, блядь. Яблоки. Яблоки Хотя я так подумал. Я не знаю, сколько вторая часть длится, поэтому... Не, я отказываюсь, все, отказ. Не надо мне донатить Где 500 рублей. жители? блядь. Меню косарь. Не надо мне 500 рублей донатить, пожалуйста. Мигель, никого нет? Мигель. Донати 5000. Что ты сказал, блядь? А он сказал Мигель. Погоди, Погоди. Бля, Так, стоп. угадай имя. это та деревня, Это о главный которой герой. рассказывал. Угадай. Мне верите? Не знаю. Винса, ты как думаешь? Мигель. Блядь. Тут Absolutely никого. right. О! Это то, что ночью происходило. В начале видео. Вот эта локация. Погодите, я хочу спросить, Там твоя мама снималась, я ее сиськи Не-не-не. видел. верите, что... Смотри, как что стрим здесь называется. произошло? Мигель. Блять, это мем, который я не понимаю, нахуй. Нет, я понял, в чем мем, но... Блин, нахуй вы долбоёбы, блядь. Что-то ужасное. Да. Завоз. Как Что-то будто ужасное. был рейд жителей. Нет. Ну, Я что? это Винс, включи еще раз, я сейчас Spotify включу. Ой, не Spotify, а этот. Как его? Шазам сейчас включу, послушать хочу тоже. Да его нету на площадках, он мемный просто. Такое сложное название у него, я даже представить не могу, блядь. Кто-то был очень голоден. Дай угадаю, как он называется. Кто-то был очень голоден. Я очень голоден. Ты пиздобол, он в Яндекс Музыке есть. Да? Да. Да похуй. Я очень Чё, я голоден. так Ля. Мне это не нравится. Я пойду домой. С днем Мне рождения, похуй, что тебе Мигель. там не нравится. Ура! Ладно, только хорошее настроение. Расскажи мне анекдот. Твоя мама снималась. Почему курица перешла дорогу? Заебал. Потому что твоя... Ой, извиняюсь, блядь. Потому что Автомат они мотор. переходят дорогу. Охуел. Конечно! Все, меня не слушали. Походу, Что? анекдот. Блин. Ну верни, дай Курица послушать анекдот. перешла дорогу. Потому что они переходят дорогу. Конечно! Походу, анекдоты это не твоя Твоя сильная мать сторона. шлюха, shut the fucking mouth. Я на вершине Да, горы. как тяжело. У. Твоя мама снялась в порнухе, я ее сиськи видел. Я Там вот так смотрю, поется. Думаю, что я могу здесь построить смотровую площадку. Я здесь вижу почти все. Конечно, туман мешает, но это к лучшему. Я видел твою маму в порнухе. О, да ладно. Успокоить меня решили. Отлично, я закончил смотровую Он в Spotify площадку, был, его снесли? и она выглядит довольно офигенно. Что было, то было. Ты живешь один? В реальной жизни или в игре? И там, и там. Думаю, что да, и это Братишки нас...
одиночный мир, но зачем тебе это? Просто интересуюсь. Какое твое любимое место? О, значит, теперь ты мне задаешь вопросы? Мне просто интересно. А, может, гора, на которой я построил смотрительную Гора, на которой на снималась порнухи. вышку, там, где твое место спавна. Оттуда все видно. Звучит неплохо. О, смотри, что-то он грустный, видишь, в самой Подожди, последней ячейке сидит. что? Да. Что с ним? Ой. Ой, где-то я это еблище мог видеть уже. Твое лицо изменилось. В Роблоксе. Бля, реально что знакомый Ты еблища. раньше Где же вот я это его был мог уже этот видеть, Сплайс. блядь? Я все еще Да, слушай, улыбаюсь. не там, где там и Сач там моментом. Что-то Мгм. экстачом воняет. Эй, верите? вот Мне так вот вот. интересно, можешь ли ты создавать звуки, к примеру, Можешь ли сняться в порнухи? не из Майнкрафта? Да. Это неплохо. Гриффин, твоя мать шлюха! Мне какую-нибудь песню. О, какую-нибудь песню. Твоя мама снялась в порнухе, я... Да, какая песенка сыграем? Мигель, Мигель. Да ты заебешь. Это на самом деле неплохо. Что это? Что-то, что мне Типа, нравится. артисты, которые не умеют петь, против артистов, которые умеют петь. Верите. Я только хотел сказать, верите, не умеет есть петь, и Винс умеет петь. И вот он начал. Ля. Чё? Скелетик? А ну поглядывают. Это как выглядит. Блять. Иди нахуй отсюда. Мама. Твоя мама снималась в порнухе, ее сиськи видел. Твоя мама снялась в порнухе, я ее сиськи видел. Доброе утро, верите? Есть что-нибудь на сегодня? Что-то произойдет через 3 дня. Чего? Что-то случится через 3 дня. Что случится? Что-то. Твоя мать. Что-то плохое? Твоя мать снимется в порнухе. Да. Это Я могу хорошая это идея. остановить? Мог бы. Так, мне нужно будет построить какую-нибудь защиту для моего дома. Ебать. Ебать ямочка. Так, хорошо. Бля, Винс, ты из какой Теперь у меня ты есть сейчас дыра, пизды и сказал, блядь? Маминый. Нужно добыть ведра с лавой. Пизды в твоей деревню. матери. Там так поется. Там так поется. Ля, он Поехали. такую крутую защиту построил. Этого должно быть достаточно. Жесть. Теперь, если Всё, кто-то а, будет следовать против за мной, мобов. Да, Бля, это охуенно просто буду защита. открывать люки, и они будут падать. Я думаю, что Но он мне же от нужна мобов железная дверь на наблюдательной вышке. Так намного безопасней. Это что-то вроде аварийного пункта. Убрать это и... Бум. Бум, твоя мать шалёха. Кнопку забыл. Че ты ржешь, блядь? Ты выглядишь по-другому. Я всегда так выглядел. Я Разоблачение на экстаче. не думаю, что это правда. Я всегда так выглядел. Через 3 дня выйдет разоблачение на экстаче. Ты теряешься. Ты сломался? Верите? И через 3 дня вот эта музыка заиграет. Твоя мать шлюха! Эй. Жалко Винза. Ладно, давайте я Винза закину, так уж и быть, я немножко А переборщил. ведь он Привет, Винс. песенки пел. Привет, Винс. Винс? Да, привет. И сразу в мут. Из яйца вылупился другой птенец. Ты, по-моему, не Винс. Винс, возвращайся. А чё Винс-то ушел, собственно говоря? Пошел Сука, с что за мамой внезапно, порнуху блядь, вы нахуй меня напугали? О, вот он.
Тики-тики. Твоя мама. Бля, папа пришел. Сука, меня напугает внезапно лекцию, я испугался, блядь. Какой Чё я видос смотрю, отъебитесь? звук издает дверь? Ой. А я как раз пельмеши ем. А, Ты это сделал? Вот ешь и не выебывайся. Все. Привет. Ладно, верите... Кстати, я надеюсь, кто-нибудь клип сделал, как Канеус обкакался. Я не знаю, что происходит, но ты в порядке? Что это за фигня? Останови это! Твою, Блядь, твою останови мать, это, верите? нахуй! Твоя Я подумал, это саундпад. О, боже, Снеглов. что Ебаный, это такое сука, было? смал. Ночь. А Его что? мать шлюха. Не ты, я про этого. Какого хрена? Его мать Но шлюха. ночь так не звучит. Го пожелаем их экстачу теплую подушку с одеялом в жаркую погоду. Да нахуя, он мне ничего не сделал. Ты странный. Привет, только смотрел твое последнее видео и в конце увидел мерч по Форсакину. Стало интересно, как относишься к игре и считаешь ли ты его годным? Кого годным? Отказано. Ну да, у меня Когда он про... только начинал играть в Forsaken, он его просто, блядь, ненавидел, нахуй, из-за того, что... Нет, этот я дебил сказал, блять, живет. какая же это хуёвая игра, а потом апнул. 100-й левел на шансе, 100-й левел на Дусикаре. Все, блядь, отвалился как будто бы. Ну, я захотел плюшевого Не шанса. знаю, что Такой, происходит. порофл, почему бы нет? Официально объявляю Форсакен хуйня ебаная. Сейчас хуйня, да. Так Форсакен всегда был Вот дерьмом. раньше у Форсакина был какой-то нотка какого-то, прям, знаете, прайма, блядь, того времени, когда Ну. еще ноли не было. Вот тогда, блядь, время было другое, вообще ебанутый. Это Не, просто как абсолютно Bad Bad Night вышел, так Форсакен стал самым худшим плейсом в Роблоксе. Хуже него я ничего Так, нет. мне кажется, Bad с каждым Bad Night разом 10 раз хуже обнова только делает игру хуже. Что ж, мне нужно будет... Да, Byte by Night настолько крутая игра, что она уже месяц, блядь, под ремонтом каким-то, под улучшением. Да, ну реально годная игра. Слушайте, геймплей ебанутый, вообще прям симулятор ожидания, да. Строить защиту вокруг Симулятор дома Ну, это куда смотрения лучше на странице Forsaken. Roblox. Симулятор, Симулятор бега. порнушки с твоей в мамой. виде стены. И Ой, дырка. поговорить с ним об этом. Отлично, я закончил стену, но она не для защиты, а для поиска пути. Я могу направить в этом направлении, а затем использовать ловушку, чтобы они туда упали. Ебать, ты жесткий. Ладно, я скачал мод на фонарик из-за того, что шейдеры слишком темные, и в них просто ничего не видно. Ну и нахуя их тогда включать? Поэтому я Чтобы поставлю атмосферу сюда. не пу. Чтоб реально И- почувствовать. Хорошо, просто скачай нормальные шейдеры. Он будет тут, если Проблема в понадобится. том, что Майнкрафт хуйня У ебаная. него комп не выдержит. У него мамин комп. Не знаю, я вам, блядь, показал бы скриншоты, блядь, которые я сделал вчера ночью, когда на SP Galaxy играл, ну и это, да. И вы бы охуели. Мгм. А. Еще бы знаешь, Блядь, нет, вайпа извиняюсь, я спокойно хочу- музыки добавить. WinR, апдата, процент. Сейчас. Точка Майнкрафт. Скриншоты. Блядь. Да завали Мне вот ебало. интересно, насколько... О. Мне вот интересно, насколько можно легко напугать Канеос и рассмешить Какая заодно. там писюн на горе чей-то. Какая красота. Ну вы посмотрите. Ну ты же красиво, смотри. Это я все сделал в игре. Это настолько пойдёт красиво, сегодня, что да, я прикольно. не удержался. Скриншот. Вот это, кстати, вообще. Ой, Солнечного ой, луча нет, блядь, говно. Ну ты Проблема в том, посмотри что на Для это. всяких РГшек это хуйня полная. Но зато красиво. Смотри, Ну, дымочек. красиво, да, для обычного Майнкрафта это охуенно, но для Красиво. таких РГшек, как это вообще полная хуйня. Сексуально. Только потом компьютер в печку, блядь, превращается после них. Да, потому что, блядь, он пиздец. Верите? Так там наоборот реактивный двигатель, если у тебя куча шейдеров установлена. Спойлеры на майн сервер. Какие, блин, как они связаны Ну, Деревня я сборку накатил это кастомную. пустые. Там вообще, там так красиво, там так круто, там вот так удобно. То голодное 100% существо. добавят шейдеры в этом серваке. Это ты? Так, тихо. Ты то существо, которое приближается? Верите? У Влада научился. Это он был, да? Сейчас лечу. Так это сын Влада. Буквально. Не. Как бы, подожди, Клидова...
Клидавамсус. Меня так еще ни разу не называли, блядь. Извиняюсь. Почему там писька на стене? Это символ антигрипперства. Символично, блядь. Это ты. Это ты, твоя мать, шлюха. Я покончу Бля, с меня тобой. не убивают. Я точно покончу с тобой. Я с тобой Точно покончу с покончу. тобой. И папа. Хорошо, верите. Я думаю, что ты намного дольше, чем я Верите ли вы или нет, я еще не посрал. в этом мире. Я думаю, что ты знал, что случилось с этими деревнями. И поэтому я тебя оставлю здесь. Это... Это не... Можно секундочку внимания? Это я, короче, сейчас ухожу. Спасибо, что пригласили. Мне нужно отойти все равно. Так что... Давай. да, Винс, потом... Ты мне потом напиши просто в ТГ, и мы сойдемся. Все, давайте, всем спасибо, Давай, всем удачи, пока, родной. удачи на Удачи, стриме. Удачи, пока. там. Все нормально, да, давайте, пока. Давай, Берег пока. себя. Идет с мамой порнуху снимать. Сука. И поэтому я тебя оставлю здесь. Это не поможет. Ой. Я просто уйду на свою вторую базу. Я знаю, где твоя база. Я знаю, где твоя мама. Твоя мать, шлюха. Конечно, Я знаешь. также хотел сказать. Ты все знаешь. Привет, привет, Сугамеми. Добро пожаловать в нашу лютую атмосферу. Давайте атмосферу, давайте. Ну, атмосферную ебните. Добро пожаловать на наш самый атмосферный стрим. Я рад, то, что ты пришел к нам в чат. Надеюсь, тебе будет тут хорошо, весело, и ты останешься здесь надолго. Ну, бля, ну ты бы наши типичные стримы бы сделал бы, они... Ну, что ты, Принимай что ты, дозу вместе с нами. ну, что ты выдумываешь-то, блядь? Бля, я на стримах больше не сижу, мне похуй, бля. Сказал бы, добро пожаловать на стрим твоим большим. Когда завались, скажи туда, сука. Ой. С меня хватит. Да, всем привет. О, ресурс пакер, нихуя себе, какой Все, никнейм. с меня хватит. Да. Привет, сынок, я спиздил твою Я мать. знал, что ему не стоит доверять. А корова-то на что? Чтоб ты спросил. Потому что твоя мать. О, свежий бекон. Куклитер, бля, как только мы начали... Я хотел сказать, а потом вспомнил, что такие слова нельзя. Ага, Да, я я понял. тоже хотел. Ага, Судя по словам заебись, меня назвали клитером, спасибо большое. Твоя мать... Ой, извиняюсь. верить, завтра что-то произойдет. Завтра твоя мать снимется в порнухе. О, у меня нет камня. Ладно. А чем мама ладно, завтра Придется займется? развести костер. День добрый. Ебать, новички налетели, вот так бы сразу. Привет, новички. Сегодня мы берем ваших мам. Ночь наступает слишком быстро. Да все, ты меня заебал с более родаками, жду Expose 2. Какие нахуй родаки? Скоро произойдет. Но Я понял. я должен быть в порядке. Я запер Верити, и я на страже. Блять, не знаю, я такой несерьезный, вот такой, блядь, типа такой, ай, бля, я так боюсь. Блять, я бы просто бы зашел на его Майнкрафт сервер и сказал бы, блять, твоя мать шлюха. Ну нахуя ты это все нагоняешь, хуйню это, заебал душить. Мигель. Бля, Окей, это у меня есть еда. это видео из разряда Понятно. 3 часа почти утра я в Окей. еврейском логове, блядь. Меня не достанут. Меня точно ничего не достанет. Ладно, пойду спать. Ой, верите недалеко, ты не можешь лечь спать. Чего? Нет. Все, И удачи, родной. тут узнается, что мама является главный герой. Проверять так и Ой-ой-ой. есть. Не может И быть сейчас здесь. не И будут, сзади появляется сейчас смайл. не будут порнуху снимать. Его просто не может быть Смотри, здесь. сейчас на фоне сейчас будет My name is Andrew Dingus. Мадам Сандер О, Дингс. нет. My name is Ладно, Barack я в Obama, порядке, and I я в just wanted порядке. to how to fuck your О, wife. У нет. меня есть меч, у меня есть Сука. факел, у меня
полный комплект. Ебаное брони. яблоко. Но нет, но нет, Про маму но нет шутить. мамы. Окей. Так какого у них нет? Блядь, я чувствую, меня так возненавидят скоро. Бля, мы шутим про Ну, матери, должен потому что у нас их какой-то нет. запрос наверх Эй, кровати. нахуй он пошел на улицу, тупой дебил. Ой, скелетик. Это как в музыка, типичных верите? фильмах, проверяй. Так, тихо, это тихо, просто я- пойдёт, Свою и маму полицейский ищет. поебал. Он свою маму ищет в Сейчас лесу. будет лютый хоррор. Ой, скелетик. А вот верите, блядь. О, Разоблачение здорово. на экстача. Верите? О, А мой потом бог. тоже подумали. Нет, верите, верите? Мой бог. Охуеть! Охуеть! Боже, уходи, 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 уходи! Что я наделал? Что я наделал? Что я наделал? Что я наделал? Пинк фэс, шоколад. Бля, какой долбоёб. Было на стекло, долбоёб! Ну-ка, заебашь вам пушечку. Что за хуйня? Сейчас, Главный герой это X-Touch. сейчас обернется и увидит скример. 8000 рубаксов. Сейчас обернется и там скример, ребята. Сейчас. Надо камеру повертеть сейчас, пока в стекло не посмотрю. Не надо, все, тихо. Давай мы сейчас это покрасим пол в какашки, и потом повернемся. Какашки тебе в кармашке, давай. Сейчас такой поворачивается и видит такого... Каждый пытается не запалить, чтобы самому не обосраться. Думаю, он ушел. Но я не глупый, чтобы идти и проверять двери. Я останусь на этой кровати столько, сколько потребуется. То, что музыка закончилась, это не значит то, что оно ушло. Я не настолько... Ебать, глупый. первый. О, у автора мать шлюха. Дизлайк. Предугадал! Дизлайк. Хуйня ебаная. Блин, ребят, Персонаж слишком тупой. это ж настолько неочевидный скример был. Блин, это настолько неожиданно было. Блин, я так испугался. Это ж так было неожиданно. А у автора мать шлюх. Видос говно, концовка имба. Все. Бля, Крыс, ты заебал уже. Да нахуй вторую часть. Говно. Типа. Что-то в твоем доме 20 минут. Я жду 1000 рублей на карте для продолжения Вот это просмотра. шаблон для нового мема, Блядь, кстати. что с этим интерфейсом ебаным? Я жду 1000 рублей для продолжения просмотра второй части. Говно. Все. Нихуево я заскамил людей, да. Я посмотрел, спасибо, мне не понравилось. Спасибо большое, говно ебаное. Так,